Привет, мой маленький дорогой друг. Бывало ли у тебя когда-нибудь такое состояние, когда хочешь что-то сделать, но не можешь начать? И не потому, что ты ленишься, а потому, что как будто нет направления, что ли? И ты сидишь и думаешь, взвешиваешь, но ничего не происходит. У меня есть модель, которая это объясняет. И вот она вообще не про мотивацию. Привет. Это канал про всякое разное, в том числе ролевочки. И сегодня будет про то, как мы принимаем решения и почему иногда вообще не принимаем эти самые решения. Представь себе, что внутри тебя нет выбора из вариантов. Вместо этого есть огромное количество различных сил. Например, интерес, страх, какие-то другие желания. Хочу, интересно, лень, больно, любопытно. Это все вектора. Они складываются в зависимости от текущего твоего состояния и порождают те или иные результаты. И ты движешься по результирующему направлению. Вот оно, наше результирующее направление. Куда? Непонятно. И ты не выбираешь, а едешь туда, куда тебя это тянет. Ну, простой пример. Я хочу есть. И боюсь сорвать яблоко. Если я хочу есть сильнее, то ты идешь и ешь яблоко. Если сильнее страх, то ты уже не идешь есть яблоко. В том числе, да, есть интересный момент. Когда сумма этих сил, она настолько ничтожна, почти ноль. Ну, не прям ноль, а вот маленькая, что ты не чувствуешь направления. Попадаешь в так называемую эпсилон-зону. И вот это состояние порождает ступор, прокрастинацию, подумаю потом, не хочется. Но ты не ленишься, ты просто попал в эту зону почти нулевого вектора. Есть, в принципе, два типа. Да? Это слабые сигналы, которые порождают результирующий вектор, достаточно маленький, что он не влияет. Да, он попадает в эпсилон окрестность и все. И второе, вполне себе сильные, но очень конфликтующие вектора. И получится, что результат как бы есть, но он попадает в эпсилон окрестность. Хочу и боюсь одновременно. Да, это ощущается по-разному, но результат один и тот же. Ты не делаешь ничего. И вот я заметил очень интересную вещь. Когда я застреваю, мне помогает шум. Музыка, свет, лишние движения какие-то. Да, это добавляет какое-то искажение, которое в целом может породить, движение. Да, какая-то внешняя фигня. Почему? Потому что шум – это микросдвиг системы. Он ломает баланс, и внезапно проявляется уже чувствующееся направление. Ты боишься и хочешь одновременно, ты стоишь. Но, например, включаешь Eye of the Tiger, да, и это у нас накачка. И ты уже не так боишься. Ты уже заряжен. Ты уже накачан в каком-то направлении. Шум – это не мотивация. Шум – это способ сдвинуть баланс сил. Причем работает в обоих случаях. Даже когда у нас сумма
очень маленькие. Добавляя шум, мы повышаем результат. Различные стимуляторы, например, кофе, никотин и вот это все делают что-то похожее, но немножко по-другому. Они меняют коэффициент того, как мы воспринимаем то или иное. Что-то даст нам чувствовать один из векторов сильнее, что-то создаст ощущение, сравнимое с шумом, что-то притупит другие. Да, это костыль, но иногда это вполне себе рабочий способ выйти из вот этого состояния нуля. Отсюда вытекает очень неприятная мысль, что ценность, да, того же яблока – это не результат получения этого яблока. Ценность – это расстояние до него. То есть, если ты можешь получить сразу все, у тебя нет вот этого градиента, нету разницы между состояниями, нету ощущения движения. И ты, как ни крути, попадаешь в ноль. И казалось бы, при чем здесь ролевые игры? Ну, очень даже при чем. Игрок – это система векторов. Боязнь смерти, лут, желание эпика – это в каждый момент времени складывается поведение игрока. И если ты мастер, и твоя партия стоит на месте, и задается кучей непонятных вопросов, то, ты знаешь, это не партия тупит. И не ты плохо ведешь игру, нет. Просто нулевой результирующий вектор здесь и сейчас порождает состояние того, что игроки не могут принять результирующее какое-то решение. Они не способны сейчас это сделать. У них нет направления. Ты мастер. Ты не просто рассказываешь красивые истории. Ты создаешь эти напряжения. Ты управляешь вот этим вот вектором. Как? Добавляешь угрозу. Создаешь награду. Снижаешь давление или наоборот увеличиваешь давление. И это все влияет на то, куда и как пойдут твои игроки. Ты деформируешь окружающее поле. Если ты не знаешь, что делать, добавь шум. В любой непонятной ситуации добавляй шум. Игроки застряли, добавь шум. Им стало не очень интересно. Добавь шум. Они найдут, чем себя развлечь. Например, в соседней комнате раздался крик и резко оборвался. Все, баланс сломан. Они вышли из зоны тупика и радостно побежали кого-то лупасить. А нашли яблоко. И здесь вылазит интересная вещь, да? Гедонизм как проблема. Если в игре нету риска, каких-то ограничений и все доступно, то у нас нет страха, нет интереса, нет мотивации, нет ощущения эпика. То что получается? Мы находимся в нуле. Я для себя иногда делаю простую штуку. Смотрю на сцену, как на набор вот этих векторов. И пытаюсь понять, где сейчас у игроков баланс. Где они потерялись. Не находятся ли они вот в этом ноле. И если они в ноле, значит мы меняем поле. Создаем какие-то ситуации. Да, мы пытаемся создать направление, выбрать направление, которое породят какой-то результат, чтобы выйти из эпсилона окрестности. И знаешь, в следующий раз, когда ты зависнешь, не думай, что ты ленивый, да? Просто спроси, а где у меня исчез градиент движения, где у меня исчез этот вектор? И, возможно, тебе нужна не мотивация, а просто немного шума. Всего хорошего.